Ребята, там зомби. Не советую. Еще песочек зомби и поэтому. Надо позабить. Я боюсь. Я боюсь. Их там двое, а я один. И вот вы жулики. Ну, хватит ко мне долбиться. Я сейчас возьму. Эй, я тут. Ломаться любите? Где жители, блин? Жители не видите? Это была шумная ночь. Это меня уже бесит. Ребята, я если честно, так хотел. Они-то будут долго стучаться. Так долго будете стучаться? А, мне идея. А если не будет стучаться, так это долго. Ладно. На счет 3 запускаем. Да, я безумец. Я сумасшедший. Да. Не стоите. Я пойду наверх. Я лучше наверх. Страхуюсь. Ну, и у меня хоть голиш. Вы так будете долго стучаться? Позовите, сколько никого. 20 кролика, как обычно. Сколько? Трое посмотрю. У меня лук. Ой, как вам бы летело. Ух, как бы вам. Ой-ой, это плохо. Блин, что меня не видит. Это плохо. Вы когда? Прекратите стучаться. Ой-ой. Плохо. Ты мне уже надоело, если честно. Отвяньте от меня. Вы меня все равно не достанете. Вообще. Я сейчас уведу куда подальше, а потом прибегу сюда обратно. Лучше покинуть, чтобы вы отвернули. Я боюсь, потому что я не могу сломать в один момент. Что так не делать? Ну ладно, ну ладно. Зы на меня, но ты меня не еще. Это выкинуть, чтобы не привлечь. Или нет, это... Как же ты мне надоел? Держи. Забирайте. Ой. Что там? Ой. Алло. Вы чё, глухие? И так будет до самого утра. С вами был Артём. Я скоро так устану, если честно. Бай-бай, блин. Давайте.